диаграмму делать на основании тех данных, которые у вас уже есть, а есть они у вас, наверное, в табличном виде в Excel, поэтому проще в Excel построить диаграмму и потом ее сюда добавить. Давайте посмотрим, как это делается. Еще раз открываем наш файлик «Внешняя диаграмма», выделяем диаграмму и ее копируем. Я нажимаю Ctrl-C на клавиатуре. Далее вернемся в нашу презентацию PowerPoint. Здесь мы переходим на вкладку «Главное». Под кнопкой «Вставить» выбираем выпадающий список и специальная вставка. Ну, точно так же, как мы с таблицей делали. Но обратите внимание, что, опять же, так как мы данные уже скопировали в буфер обмена, PowerPoint понимает, что это за данные. Вот здесь вот написано, что за данные и где они находятся. Здесь нам пишут объект диаграмма Microsoft Excel, уже не лист, то есть PowerPoint понимает, что мы будем сейчас вставлять диаграмму. Ну и опять же две опции – вставить и связать. Посмотрим обе. Опция «Вставить» позволяет нам нашу диаграмму сюда добавить, но, как мы уже догадались, без связи с исходной таблицей. При двойном клике на диаграмму у нас открываются, опять же, вот такие вот экселевские настройки того, что мы с вами можем редактировать. Одна вкладка – сама диаграмма, которую мы видим, и вторая вкладка – это диаграмма с данными, но без связи с исходной таблицей, напоминаю. Так, мы с вами хотим без данных отображать вот так вот. Далее, если мы хотим все-таки со связью с таблицей это делать, то, ну, опять же, данные нам нужно первоначально скопировать. Выделили диаграмму, скопировали, нажимаю Ctrl-C на компьютере. Далее в презентации PowerPoint на вкладке «Главное» выбираю под кнопкой «Вставить выпадающий список» специальная вставка и меняю, ну, все, вот это остается у нас прежним, объект диаграммы Microsoft Excel, но уже выбираю позицию «Связать». Нажимаю ОК. И пока никаких изменений мы не видим. У нас абсолютно две одинаковые диаграммы вставились, но в отличие от первой диаграммы, вторая диаграмма у нас связана с исходным экселевским файлом. Давайте я его закрою, обращу внимание, что называется он вот так, 6.2 внешняя диаграмма. Сохранять мы ничего не будем. Далее мы кликаем дважды на диаграмме, и вот наш файлик 6.2 внешняя диаграмма открылся. Мы именно в нем будем делать настройки, именно в нем мы будем настраивать визуальное отображение диаграммы. Ну, а дальше эти данные просто сохраняем, и они отображаются вот здесь вот. Этот урок – часть большого и более подробного курса. Записаться на курс вы можете на сайте sreda31.ru.